Вітаю, ви дивитесь зірковий коктейль. Програма про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях відомий актор 95-го кварталу Євген Кошовий. Я вітаю вас. Драсті. Добрий вечір. Євгені, почнемо з такого запитання, яке для мене стало досить цікавим. Я знаю про те, що ви, власне, підстриглися аналізу спеціально для конкретної ролі. Ви грали Олександра Розенбауму, так? Так. Чи одразу ви наважились на такий крок? Да нет, конечно. Уговаривали меня, слушайте, ну, а требует жертв, поэтому так и получилось. И человек, который любит искусство, должен идти на какие-то жертвы. У меня жертва получилась. Така... Э, <ятно>, которая потом в последующем принесла мне большую славу, скажем так. Привет, Гутен так, дамен и херн. Виталий, Англия, Крис Норман, Смоки. Я не смокин. Смокин – херн для моего тела. Прекрасно английский. Естественно, у меня единственная пятерка по английскому в школе была. Серьезно? По 12-бальной системе, правда. Да ага. я не вот. разбираюсь, главное. Пятерка, давай начнем. Крис. <класс> а -а -а добрый вечер, Крис. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Thank you. Не многовато. У меня просто немецкий акцент, я боюсь, что он с первого раза не поймет. <звы> Ясно. А, Крис, а, мы, фанаты вашего творчества, знаем а, 20 альбомов, тысячи песен, мы все наизусть эти синглы. Элис Гуд. А, да. Давай политики. ну, а, Украина в целом, значит, скажи, что президент у нас Петр Порошенко. А, Порошенко is on duty today. <звы> да. Давай. Тимошенко наверняка знает про Юлю, про Юлю. Крис, uh, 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 you have a queen Елизавета, uh, we have Юлизавета. Uh, you, Your queen sitting in Buckingham Palace, а uh, Юлизавета тоже sitting... Но уже выходите, и больше ситинг не хотите. Вот так, да. Я, я, я понял. <laughs> Давай, можно что-то повесели. Я не знаю, там, кто на кто? Лешко. Про Лешко. Вот. Лешко. Как Лежко. объяснить? Крис. Uh, uh, Do you know singer Elton John? Yes, I, I, I know Elton John. Oh. <laughs> Лешко не сингер. Only Elton John. Нормально. Да. Мэр Киева у нас Виталий Кличко. Кличко я знаю, да. Да я тоже знаю Кличко. Хотелось бы, чтобы и Крис узнал А. Окей. На Крис. Кличко says, "My eyes in the sky. I need a register. Who is on duty today? Hello. Thank you very much. Understand? Understand? No." Yeah. Слушайте, между нами у нас тоже кличку не все понимают. <laughs> а о чем мы паримся? Все он понимает, он же наш. Вы пришли, если я не помиляюсь, в 95-й квартал в 2005-м так. Что вы можете пригадать, какие у вас были впечатления? Это была ваша команда? Да нет, она была Просто, естественно. Ну, мы же до этого виделись там, на фестивалях, на квн всяких там. Ну и по телеку тоже я смотрел, как пацаны играют. Вот, Но приглашение, когда получил, естественно, был в шок небольшой. Но э, на самом деле ожидания мои не совпали с э, действительностью, скажем так, да. То есть ребята отнеслись ко мне дружественно, скажем так, без дедовщины. Ну и как-то все пошло, поехало, слава богу, уже. Дість Нині Євген Кошовий не лише відомий комік, але й популярний український шоумен, телеведучий та актор. У 2007-му євген стає учасником популярного танцювального шоу Танці зірками зірками-2», а згодом знімається у кліпі Світлани Лободи. Ця пісня посвящається всім, хто пережив не любов. Тем девчонкам, которых хинул Михей Пабло Сальвадор, поехали. Ты однажды пригласил меня в ресторан, а после подарил пациент жених. я. Не выпила ни грамма, и знала, что не дам тебе ни капли. E aí, ah! Кроме того, что вы в 95 пятом квартале выступаете выше, ви так кажется две 2008 восьмого года, если не помню я, сектану в кино. Ну не так активно, конечно, но было да пару ролей. Так, все, вам оттиковиша, будто на сцене, чи на съемках. Это совершенно две разные вещи. Тут ты просто онлайн все делаешь и ошибиться невозможно. Если ошибка какая-то есть, допустим, на сцене, ты понимаешь что это твоя ошибка, если зритель не смеется. А кино там же дубли там можно переснять, если ты ошибся. На самом деле прикольный конечно, я же говорю, две разные вещи. Здесь больше, скажем так, адреналина ты получаешь от того, что у тебя сидит полный зал отдает тебе 100% своей энергии, а ты ей своей. Євген Кошовий відзнявся о таких известных фильмах, как «Кохание в великому месте», то ще «Карлсон», «Ржевский против Наполеона», а також службовый роман «Наш час». Слушай, Степа, вот у меня на пятом уровне два гоблина. Как мне пройти? Там на пролом не пройдешь. Там надо вдоль забора направо идти, там калитка будет, вот туда пойдешь. А с золотым ключом что делать? В башню надо нести, это да. да, ключ мак. там две собаки какие-то злые, я пока сам не понимаю, как их пройти. Нет. Ваше берите. Да и попробуйте кормить собак. Ничего себе апгрейд. Євген Кошовий одружений, його дружина Ксенія, танцівниця балету Олени Коляденко Фрідом. Разом з Ксенією, відомий гуморист, виховує доньку. А у вас є восьмирічна донечка. Мені цікаво сім правильно. Так а, який ви батько? Мені цікаво. Суворий такий чи навпаки? Добрий? Но... Это, наверное, вопрос не ко мне, это у Вари надо спросить. Ну, естественно, она пошла в школу, уроки мы учим с ней вместе. Ну, там Бабушка тоже нога нам помогает. Вот Жена занимается младшей дочерью. Я, наверное, не могу сказать, что я строгий отец. Я, ну, скорее всего, балую ее очень сильно, потому что меня редко видят дома. Ну, естественно, упрекают, потому что я ее балую, она потом их не слушает, слушает только меня. С одной стороны, это, конечно, очень приятно. Но, с стороны, ну, слушайте, маленький ребенка їй 7 лет всього, вона все пойметься. На останок нашого з вами спілкування пропоную пограти в таку асоціативну гру найчись коктейль коктейлі Євген Кошовий. І от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю. Інтересно. <клес> а інгредієнти повинні бути э, питьєві или. А яка у вас з собою асоціація? Ага. Значит, нужно, э, <laughs> <с <за> <с <ютилей> <с> менше есть, радуватися жизни, не обращать внимания на всі життєві негаразди і улибатися. Добре, я дуже дякую вам за спілкування. Спасибі вам. Спасибо. А я нагадаю, що ви дивились зірковий коктейль. Ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. Бувайте.